честно. Детки там орали, а я же так привыкла, у меня в дедушке была коньяка Мадонна. А я уже для вас готовлю новогоднее видео. All the year. Я каждый день вижу ваши ревью, мне очень нравится. Я записала Порше на видео и дала ему послушать свой голос. Он теперь боится. Порш, ты серьезно? Это же твой голос. Ты чё боишься? Будь здоров. Расти большой. Когда со школы уходишь, когда она практически закрывается с учителями. Пока, школа! 6 часов вечера. Прощай! Наконец-то! А через 2 часа поезд. Ну да, пойдем собираться. Любимая, неповторимая история. Заблудились на окраине города утром! Класс! Ребята, где я? А мне нужно быть через 20 минут на занятии. Ну что ж, я предлагаю начать рубрику «Что ты успел сделать за полдня?». Я успела проехать 40 станций метро, 2 поездки на маршрутке, пройти 3 или 4 километра пешком, побывать на 2 парах,